Да, пытаешься погладить Митечку. А Масянька такая, нет, глядьте меня. Я лучше Митьки. Да? О, лезет, не дает погладить Митьку. Правильно. Скажи, зачем его гладить? Я лучше. Я лучше, да? Скажи, я лучше. Господи, чудо. Чудо. Митька тебе не дают гладить, да? Господи, Масянечка. Скажи, зачем гладить другого котика, если есть я? Я лучше всех на свете котиков. Ой, ты маленькая, мое дитё. И это тоже маленькое наше дитё.